Хорошо, здорово, классно развивайте, здорово, здорово, ты не было, иди, узко делай. Хорош, ничего, Вася. Нет подбор, бежать! Кирилл, Миша, два раза вы на добивание не успели. Сказать, что у меня в первом тайме играл второй состав, выпускал целенаправленно, мы уже ни за что не боремся, то есть за выход с группы. Нам как бы важно было, чтобы ребята поиграли. Собственно говоря, после первого тайма мы закончили 1-0, во втором тайме вышел основной состав и 7 там, или 6, я, честно говоря, не считал. Ребята, которые играли против нас, спасибо им большое, потому что играть против
старше себя людей сложнее, и им респект.